Всем привет! Нарешті мы вышли зараз на прогулянку. Детки, два дня мы завжди никуда не выходили, я их отпаивала. У нас после э, вашей инфекции поднял, поднялся ацетон. И я... Да, Наришечка. И я два дня отпаивала, ну слава богу, что все ось так подошло, прошло, и мы не попали в лекарню. Но ну, дуже важный вирус, это кишечный вирус. Поднимается высокая температура, температура 39,9, она не сбывается. И три дня сбив... тримается в деток. И ось, ну ничего, деткам стало краще. У нас закончился для наших кнопок корм. И зараз есть такой пол, трошечки погуляем, купим корм, чтобы детки подыхали свежим поветрием. И самое главное, самое страшное, когда болеют твои дитки, все хуже вообще... Ты себе места не, не можешь найти, люди не помогают, детки, горят. Ну, как-то так. И зараз зайдем Дом, магазин. Ось, девчонки. Альбинка похудела майже килограмм, наверное, на 8 после этого дуже страшного вируса. И только на деток. Мы с человеком совсем не захворели, а детки дуже важко перенесли цей вирус. Зараз купим кити корм и пойдем снова до дома купить снова леген. Все, купили корн, Зараз мы зайдем в Еву, заберу свое замовление. Замовляла через задаток Ева. Что замовляла, я вам покажу уже дома и расскажу про топ моих улюбленных бьюти средств дешевых. Вот так. Ой, Дариночка увидела. Голубей. Ну. Да, Дариночка. Алька, тебе не тяжело, не ваш? Такая моя помощница уже. Ось маленькая принцесска. пакетик. Все, пойдемте. Прогулочным шагом. Трошечки погодка такая классная. Идем за раз Зараз заберем свое замовлення и потом пойдем в АТВ. Зараз я подивлюсь, сколько стоит в магазине моя мицеллярная водичка. Ой. Зараз, она 88,90 в магазине. А я ее замовляла на сайте. Вот 88,90. Сейчас я трошечки подивлюсь продукцию Эвелин. Не дуже она подходит. А, тут я бачу ось такой крем для плеча получается он 199 19, 19 гривен но 80 процентов возвращается на карточку потом с этой карточки можно куплять и то не знаю а вдруг ведь цей крем мне не подойдет сейчас прочитаю что из воложивающий крем для плеча вот а -а -а. а а -а -а -а. такой тоник, дуже классный тоник. А -а -а -а. И сейчас я хочу подавиться гели для для Попитаете неділю назад, а два тижні назад у мене я купила гель для душу, но Даринка весь гель для душу вилила на пол на кафель. І все. Нема того геля для душу, який я хотіла Ну, пойдем в Аврору. і подивимося в Аврору. Во всякие дуже классные. Детячие наборы. Скоро у Даринки, моей младшей доночки, будет день рождения. Еще хочу, детяче. Вот такие наборы, 289 гривен. И получается за раз акция. Покупаешь два товара и два в подаруночек. Дуже прикольная сумочка. У меня есть сайт дуже дешевых товаров. Я на этом сайте буду замовлять деткам. Буду готовиться до школы, до детячего садочка. И там тоже такая же сумочка. Коштала 90 гривен. А тот набор получается 289 гривен. Нет, Дарочка, мы это брать не будем. Даринка, как завжди, не может оторваться от прекрасных волос. Нет, Дариночка, в наступный раз, а раз мы куплять цены не будем. Я хочу Петя. А можно замолвание собрать? Все, я забрала свое замолвание. Гель для душа такого, какой я хотела. Мне оказалось, зараз йдемо в АДБ. Я куплю і поснімаю вам всі товари, які я купляю тільки в ЛТБ, їх немає нігде. І вже розпакую посилочку вже вдома і покажу, що ж я замовляла. Все, повернулися ми додому. Як uh, ви всі бачили, забрала я своє замовлення. Що замовляла я? Зараз відкрию посилочку і покажу вам. В з вами ми подивимося, що ж я замовляла. Ось моя така. На цей раз я замовила ось таку міцелярну водичку. Замовляла я в додатку Ева. Вона коштувала 124 гривни. Трошечки я прогадала, але нічого. Ось така дуже класна міцелярна водичка. Ще Замовля... замовила ось такий сонцезахисний крем. Замовила одразу Дві штуки ось такого сонцезахисного солнцезахисного крема І мені дали в подарунок ось такі крема і масочки спробую І потім якщо сподобається, я покажу ось у мене був сонцезахисний крем тоже бомбезный, коштует 105 гривен, зараз акция, коштует 105 гривен. Дуже шикарно защищает ваше обличье от ультрафиолета. Не, не маю жирной пленки на обличье. Зараз я вам покажу от и какие я крем купила, то там совсем жирная пленка. Наносишь тональный крем и получается очень, дуже дуже жирное обличье. Так что мне не мне понравился. Мабуть, зимой я им буду користуваться. А вот этот крем очень бомбезный. Вот честно, я советую цей крем. 105 гривен э, в магазине Ева Вин не продается. А через додаток Ева вы можете замовить. И, честно говоря, останетесь довольны. Вот такой. Тюбик у меня залишился, я специально не выкидывала цей крем, чтобы не забыть, потом замовить снова. И замовила еще э, два крема. Ось, такое, ось такая моя посылочка сегодня была. И хочу сказать, так скажем, по Дякую моим хейтерам. Вот просто вылыкает, дякую. Я вас тоже люблю, потому что без хейтеров не продвигается ваш канал, мой канал. Запоминайте, девчата, если есть хейтеры, то это продвижение вашего канала. Ось. Потому что ну, не продвигает YouTube видео без хейта. Так що, і колись я наткнулася на дівчинку, я взагалі, взагалі не дивлюсь ці відео, немає часу. у мене. Я виложила відео, один раз подивилася і все, я закриваю YouTube. Звичайно, хто напишет, я можу, якщо є час, я можу відповісти. А так я не дивлюсь ніякі блоги, і як то я не могла заснути. И просто чисто случайно я наткнулась на видео, на девчонку, и она <laughs>, рассказывает, что... Говорит, реально, я говорит, проверила на себе, что без хейта, без хейтеров, я их называю троллей, нема канала, нема продвижения моего канала, YouTube не продвигает. Так что, говорит, и я, говорю, что я делаю? Я <laughs> беру, говорит, помаду и крашу свои губы неровно. Одну говорит, на накрашу так, а вторую губу так. И начинаются. Девчонки мне говорят, пишут, боже, как ты намалювала губы, как ты це неровно. И я mm -hmm. же говорит, им отвечаю, завожу их, и у меня идет вот это вот продвижение, вот этот вся, э, <связь> весь ланцюжок, и YouTube продвигает мое видео далее. Так что я спеціально це роблю. А девчатки вот эти вот все ведутся, и я говорит, им благодарна. И ще она розповідала про девчинку. Говорит, дівчинка ну говорит, ей говорит 30 років, она говорит, что ей там Ну, она говорит, полная такая, но ну, не виглядає она на 30 років. И она говорит свій вик. Расповедает и начинается, як вы так, вот вы не выглядаете, вот вы, а им же дело, им же вот у них все кипит, им треба написать, а это нам плюс. Так продвигается наше видео далее. Так что я вас очень, дуже-дуже я вас люблю. Пишите мне разные комментарии и хейты и все, я вас приму и Ось как-то так. А зараз я пойду готовить вечерю. Скоро придет человек с работы и треба приготовить вечерю. На вечерю я приготовлю шашечки из а, вырезки духовки. И, значит, картошечку сварю. Зроблю бутерброды с хамусом что еще хотела сделать? Баклажанчики, рулетики у меня есть. Ну, короче, что я сделаю, я вам покажу. Ось и все. А в наступном видео я покажу свои топ-5 beauty э, средств косметических, какие коштуют копейки вообще, взагалі, но ну, дуже-дуже классные. Волны не коштуют полторы-две тысячи. Они коштуют копейки, но дуже классные. Я на себе проверила, через рик мне будет 40 роков, и поэтому все я испытываю на себе и могу поделиться с вами моими топ бьюти классными знахитками, какие я нашла и користуюсь. И еще покажу, что мы, что я завжды купляю только в АТБ, только в АТБ это продается, и что я купляю в АТБ, покажу, Тошечки поделюсь с вами. А вам широ дякую, что подивились мое видео. До скорых встреч. Всех обнимаю, целую. Берегите своих деток, ведь самое главное здоровье наших деток. Так что всем пока, до скорых встреч. Побачимся в наступном видео. Пока. Вот я замариновала мясо, я предпочитаю на шашлычки в духовке, на огнище, все вырезка. Мое улюбленное мясо на шашлычки, все вырезка. А, Кто-то предпочитает ошейк. Человеку тоже подобается ошейка, для меня это вырезка. Она очень mm -hmm. мягкая можно куштувати ее с губами, как говорит мой человек, куштуешь всю вырезку, все шашечки губами. Ось я замариновала, сейчас я одену на шпажки и буду запекать в духовочке, дуже смачно выходит, нежно. Ось так они выглядят на шпашках, очень вкусно выглядят. И сейчас я буду запекать, запекаю в разогретой духовке при температуре 180 градусов 10-15 минут. Потом я включаю на 5 минут вентиляцию и шашлычки готовы. Вот вот такие очень вкусные, сочные и очень-очень классные, вкусные шашлычки вышли.

Такая вечеря у меня вышла Зараз дочекаюсь человека По вечерям И будем ложиться спать Вот такой еще один Мамский будин день Вы побачили Дякую за просмотр Всех целую Берегите себя До скорых встреч Всем смачного To lack. Feel the world just turning slow. Let the priest tell us where to go. Every